Привет! С тобой твой тренер Катерина Буйда. Я рада представить мою новую программу тренировок «Стройное и гибкое Я». 12 недель качественного и эффективного тренинга специально для женщин. Курс структурирован и включает 3 уровня сложности – легкий, средний и высокий. Я рекомендую пройти все 3 уровня поочередно. Шаг за шагом, от уровня к уровню, ты будешь становиться все стройней и гибче. Я создавала эту программу с любовью. И я очень хочу, чтобы ты говорила, глядя на себя: «Стройное и гибкое Я». Поза ветра. Исходное положение лежа на спине у стены. Согнутые в коленных и тазобедренных суставах ноги подтяни к животу. Стопы упираются в стену. Ладони опусти на зону чуть ниже колен. Локти опущены на кровать. Всей поверхностью спины прижимайся к кровати. Закрой глаза и полностью расслабься. Позволь дыханию стать более глубоким. Вдох через нос, выдох через нос или рот. Наблюдай, как на вдохе живот надувается, ноги слегка приподнимаются, а с выдохом пупок притягивается к позвоночнику, и ноги вместе с ним опускаются вниз. Эта поза рекомендуется для пояснично-крестцового отдела позвоночника. Хорошо снимает напряжение с мышц ног после долгого сидения за компьютером или езды на автомобиле. Хорошо. Ставь лайк и подписывайся на мой канал. Жми на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Пиши в комментариях, что еще хочешь увидеть на моем канале. Твой тренер Катерина Буйда. Будь в форме вместе со мной.